Что есть добро, что зло, что правда, а что ложь. Мы для всего давно придумали название. Мы видим свет и тьму, и чувствуем любовь. И назначаем за грехи себе мы наказание. И не живем мы так, как нас учили жить, ведь те, учившие нас, по-другому жили. И мы тогда не их слова учили, а лишь противоречие этих слов. Мы видим в мире свет и думаем о счастье, а если видим зло, то думаем о тьме. Но для чего нам боль, проблемы и ненастья, когда так хочется любить и доверять мечте? Всю жизнь сидим мы в клетке убеждений, мы пленники своих невидимых оков, воспоминаний, страхов и сомнений, хотим мы победить придуманных врагов. Воюем мы с собой и строим баррикады, мы рушим стены, воздвигая вновь. И каждый день штурмуем мы преграды, но забываем, что еще есть вера и любовь. А может, стоит посмотреть на мир иначе, увидеть в жизни радость, свет и красоту, поверить, что проблемы, беды и удачи ведут нас вместе к свету и добру. И может, стоит проиграть войну, принять и полюбить себя такими, какие мы сейчас, и прекратить борьбу, и не пытаться больше стать другими, взглянуть на мир и вновь увидеть свет, простить себе все страхи и обиды, и верить, что всегда отыщется ответ, пускай душа и ум останутся открытыми.